Зустріч із представниками мас-медіа було ініційовано керівництвом комунального підприємства Лозова водоканал. Причиною такої зустрічі став недостатній рівень платежів від населення за послуги водопостачання та водовідведення. Лише 75%. В денежному вираженні це складає 1 млн 140 тис. тисяч гривень. От начислених 1 млн 506 тис. тисяч гривень. Недозбор, до збору, якщо би были собраны наши именно деньги за наши услуги, составил 366 тысяч гривен. Напомню еще раз всем, что мы, предприятие находилось долго в процедуре банкротства. В санации весной-мая этого года мы, ну, я считаю, успешно вышли из этого мероприятия, заключили мировую году, которую, в принципе, выполняли до сегодняшнего дня. Если взять отдельно услугу, которая связана с водой и которая оказывает КП Лозовая водоканал, то действительно в августе месяце у нас случилась критическая ситуация, которая, ну такой низкий уровень проплаты не был за последние 4 года ни в одном из августа. Такий рівень проплати в серпні не дозволив виконати умови мирової угоди в повному обсязі, крім заборгованості заводу, яку підприємство отримало від Харків водоканалу, виник також брак коштів для виплати заробітної плати працівникам підприємства та на закупівлю матеріалів для планової підготовки до зимового періоду. Із всіх моїх озвучених проблем саме головне та мирова угода. то тобто, зарплату ми виплатимо зими, підготуємося. но от неуполнения мировой угоды грозит как бы возвращением предприятия в стадию банкротства и возможному его ликвидации предприятия. Поэтому, чтобы этого не допустить, я вот как бы обращаюсь и к жителям, значит, у меня просьба все-таки надо вернуться серьезным образом к платежам, чтобы не допустить ликвидацию нашего предприятия и не оставить город без воды на сегодняшний день мы должны по воде харьково водоканалу, это вместе общая, общая сумма по вместе с мировой угодой, в общем, миллион триста тысяч. Там же по мировой годе мы еще должны по налогам, налоговой инспекции 3 миллиона 800 тысяч гривен. В то же время нам должны, наши потребители, Почти 12 мільйонів, в тому числі населення 10 мільйонів 300 тисяч. Нагадаємо, що з 1 липня цього року Нацкомісією було затверджено для лозівчан новий тариф. Водопостачання – 8 гривень 45 копійок за один куб. Водовідведення – 9 гривень 80 копійок за один куб. В сумі це складає 18 гривень 25 копійок. І тариф цей дійсно з 1 липня, можливо, хтось ще не знав і заплатив по старим тарифам. В місті у нас от такі нові тарифи. немного стали больше, чем были до 1 июля. В то же время, неожиданно для нас и для города, в принципе, та же Национальная комиссия с 1 августа, то есть спустя один месяц, повышает в пять раз практически тариф на воду харькова Водоканалу, который ее продает всем потребителям. Этим действием они приравняли нас потребителям Харькова водоканала без всяких различий, отличий вернее по объемам потребления, по дальности расположения нас от Краснопавловского водохранилища, то есть мы 33 километра, Харьков 120. Мы с этим в корне не согласны, если мы с этим соглашаемся и даем документы, пакет документов на изменения нам тарифа для наших потребителей города Лозовая, то тариф тогда на воду будет вместо 8,45 14,44. Мы предприняли уже ряд шагов, чтобы этого не допустить. Были написаны письма на Национальную комиссию от меня, от Лозовая водоканал. Потом было написано письмо от Лозовского городского главы Степанова Сергея Федоровича. К сожалению, и на Наше письмо и на письмо городского главы ответ был отрицательный. Они, значит, Национальная комиссия считает, что они правы. И зовут нас с пакетом документов, чтобы пересмотреть тариф для лазовчан, увеличить его с 8 гривен, как я сказал, до 14. Мы считаем, что по нашей инициативе, на инициативе города Лозовая пересматривать тариф на увеличение для лазовчан, ну, это нелогично и неправильно. Мы должны стоять на защите интересов нашего города, наших жителей, и мы это и делаем. В ближайшее время, я надеюсь, будет там разбирательство в Киеве, чтобы пересмотреть тариф для Лозовой от Харьков водоканала, чтобы убрать эту уравниловку, вернуться на нормальные экономические, логические способы определения тарифа для коммунальных предприятий. Коммунальное предприятие не является потребителем пытной воды для Харькова водоканала. Это наш ключевой аргумент. Мы воду покупаем не для того, чтобы использовать ее как споживач на санитарно-бытовые нужды и собственные нужды. Мы ее используем для того, чтобы с помощью еще одной насосной нашей, с помощью доочистки, поставлять ее нашим споживачам, которые, в свою очередь, уже ее потребляют на санитарно-бытовые и собственные нужды. У национальной комиссии, если она значит, считают себя правой есть право, согласно всех постулатов, самостоятельно э, пересмотреть тариф, но они этого не делают, поскольку я тоже думаю, э, чувствуют, что не очень правильно они поступили. С 1 августа, август уже закончен, нам Харькова доканал вместо 250 примерно 300 тысяч э, счет в месяц э, выставит за август порядка полутора миллиона, ну, в пять раз больше. Чтобы предприятие э, после этого счета Харькова до канала не стало банкротом, значит, есть 30 постанова Кабинета министров, которая, как бы, раска, которая прописывает, как получать разницу в тарифах, если тариф э, не экономически стал необоснованный. Вот мы этим путем и воспользуемся. То есть если все-таки нам придется гасить эти сумасшедшие начисления Харькова водоканала, мы будем рассчитываться с ними бюджетными деньгами, а не с помощью жителей. К жителям у нас просьба одна платить вовремя за уже полученную воду, за полученные услуги по водоотведению. Не забывать про это. Що стосується тих, хто все ж таки не буде вчасно платити за воду, то тут вже держава попіклувалася. З 1 січня 2015 року має бути введена пеня за несвоєчасну сплату за комунальні послуги. І ще одне, є вже на сайті парламенту проєкт нової версії закону України житлово-комунальних послуг. Его Кабинет министров уже принял и направил на рассмотрение Верховной Рады. Проект предусматривает, если все будет нормально, парламент его принимает, введение его в действие с 1 января 2015 года. Очень так прозрачно и коротко написано. С 21 числа текущего месяца выработник по услуг, ну неважно это теплосеть, водосеть или кто, обязан то есть это уже не, не, по, как бы, не по желанию, а обязан начислять пеню за несвоевременные платежи. То есть типовой договор на предоставление услуг предполагает оплату счета до 20 числа. 21 числа уже начинается расчет пени. Поэтому жителям, наверное, и всем другим потребителям надо уже постепенно к этому да, готовиться, привыкать, дабы и ограничения там, кстати, по долгу написано, но не более суммы долга. У нас у некоторых лозовчан есть долги по воде около 20 тысяч гривен. То есть двадцатку еще сверху пени и можно квартиру забирать.